Bonjour tout le monde, je m'appelle Nabila. Vous voulez sûrement apprendre à comprendre le français naturel. Всем привет! Меня зовут Набила. Вы, наверняка, хотите научиться понимать живой французский язык. Vous voulez aussi vous sentir à l'aise parmi les Français. И, конечно, вы также хотите чувствовать себя комфортно среди французских людей. Et c'est spécialement pour ça que j'ai rassemblé quelques expressions les plus populaires qui vous aideront à comprendre le français. И специально для этого я собрала несколько самых популярных конструкций французского языка, которые помогут вам понимать французские люди. Tout ce que vous devez faire, c'est d'écouter attentivement et de répéter après moi. И то, что вам нужно сделать, это внимательно слушать и повторить со мной. Et si vous partez en voyage en France, vous aurez peut-être besoin d'appeler un taxi. Je vais d'abord vous présenter les mots que vous pouvez utiliser pour appeler un taxi. Puis, nous utiliserons ces mots dans un dialogue à la fin. Allons-y. Если вы собираетесь в путешествие во Францию, вам может понадобиться вызвать такси. Сначала я представлю вам слова, которые вы можете использовать для вызова такси, и в конце мы будем использовать эти слова в диалоге. Поехали! Eh bien, le premier nouveau mot est le mot taxi. Taxi. Le mot taxi est très simple pour vous, car il est très similaire au mot russe taxi. Taxi означает taxi. C'est très simple. Но первые слова – это такси. Слова такси очень простые для вас, потому что оно очень похоже на русские слова такси. Такси означает taxi. Очень просто. Et la personne qui conduit la voiture s'appelle le chauffeur de taxi. Le chauffeur de taxi. C'est ce que vous appelez водитель такси. Le chauffeur de taxi означает водитель такси. Очень просто. И человек, который ведет машину, называет le chauffeur de taxi. Le chauffeur de taxi. То, что вы называете водитель такси. Le chauffeur de taxi означает водитель такси. Le chauffeur de taxi transporte les passagers. Les passagers, c'est vous. Le mot passager est aussi très simple pour vous, car il est également très similaire au mot russe пассажир. Le passager означает пассажир. Водитель такси, то, что французы называют le chauffeur de taxi, перевозит пассажиров. То, что французы называют les passagers. Les passagers – это вы. Слово «le passager» также очень простое для вас, потому что оно также похоже на русское слово «пассажир». Le passager означает «пассажир». Pour appeler un taxi, vous pouvez maintenant choisir l'une des deux façons suivantes. Soit vous pouvez prendre votre téléphone, vous composez le numéro de taxi et passer un appel. C'est ce que les Français appellent passer un appel téléphonique. Passer un appel téléphonique. Et c'est ce que vous appelez совершение телефонного звонка. Passer un appel téléphonique означает совершение телефонного звонка. Passer un appel téléphonique означает совершение телефонного звонка.
L'appel téléphonique означает телефонный звонок. L'appel téléphonique означает телефонный звонок. Pour appeler un taxi, vous pouvez aussi prendre votre téléphone et utiliser l'application. Utilisez l'application то, что вы называете использовать приложение. Utiliser l'application означает использовать приложение. L'application означает приложение. L'application означает приложение. Exemple d'application française, Reza, Taxi et beaucoup d'autres. Пример французского приложения, Reza, Taxi et многие другие. C'est très simple. Après être inscrit dans cette application, vous pouvez écrire où vous voulez aller. Vous trouverez la question où aller. Ici, vous devez écrire l'adresse où vous voulez aller. Et ensuite, cliquez sur commander. Et c'est tout. Vous avez commandé un taxi. Очень просто. После регистрации в этом приложении вы можете написать, куда вы хотите поехать. Вы найдете вопрос, куда ехать. Здесь вы должны написать адрес, куда вы хотите поехать, и затем нажать на заказ. И все, вы заказали такси. Très bien. Et vous? Comment d'habitude appelez-vous un taxi? Vous appelez un taxi par téléphone ou vous utilisez l'application? Écrivez-moi dans les commentaires comment vous demandez un такси. Очень хорошо. А вы? Как вы обычно вызываете такси? Вы вызываете такси по телефону или используете приложение? Напишите мне в комментариях, как вы просите такси. Il peut arriver parfois qu'il y ait des problèmes. Par exemple, vous avez commandé un taxi. Vous attendez et le taxi n'est pas là. Vous pouvez alors appeler le chauffeur de taxi. Car dans l'application, vous pouvez voir qui est votre chauffeur de taxi et connaître son numéro de téléphone. Il m'arrive souvent qu'un taxi m'attend à un endroit différent de celui où je me trouve et je dois alors appeler le chauffeur de taxi. Иногда бывают какие-то проблемы. Вы заказали такси, ждете, и такси нет. Тогда вы можете позвонить таксисту, потому что в приложении вы видите, кто ваш таксист, и знаете его номер телефона. У меня часто бывает, что такси ждет меня не там, где я стою, и тогда мне нужно позвонить водителю такси. Bien sûr, pour aller quelque part dans un taxi, vous devriez payer un taxi. Payer un taxi. То, что вы называете оплачивать такси. Payer un taxi. Payer un taxi означает оплачивать такси. Глагол payer означает оплачивать. И, конечно, для того, чтобы поехать куда-то на такси, нужно оплачивать такси. То, что французы называют payer un taxi. Payer un taxi. Et comment d'habitude vous payez un taxi? Peut-être vous payez un taxi en espèces. En espèces. Ou en liquide. En liquide, c'est ce que vous appelez наличными деньгами. En espèces означает наличными. En liquide также означает наличными. En espèces и en liquide являются два синонимами. Конечно, когда речь идет о деньгах. Например, я часто оплачиваю наличными. Означает je paye souvent en liquide ou je paye souvent en espèces. Это то же самое. Ou bien vous pouvez utiliser
La carte. La carte. C'est ce que vous appelez карта. La carte. La carte означает карта. Очень просто. Или вы можете использовать карту. То, что французы называют la carte. La carte. La carte означает карта. Очень просто. C'est ce que vous faites généralement lorsque vous appelez un taxi sur l'application. C'est vraiment très pratique. Cela veut dire que le chauffeur de taxi ne cherche pas la monnaie. La monnaie. La monnaie, c'est ce que vous appelez sdacha. La monnaie. La monnaie означает сдача. Так как обычно поступают, когда вызывают такси через приложение. Это очень удобно, так как означает, что водитель такси не ищет сдачу. То, что французы называют la monnaie. La monnaie. La monnaie означает сдача. Et bien sûr, si le chauffeur a très bien fait son travail, les gens peuvent lui donner un pourboire. Le pourboire. Le pourboire, c'est ce que vous appelez чаевые. Le pourboire означает чаевые. C'est très simple. И, конечно, если водитель хорошо выполнит свою работу, люди могут дать или оставить ему чаевые. Чаевые – это что французы называют le pourboire. Le pourboire. Le pourboire означает чаевые. Очень просто. Le pourboire – это деньги, которые вы даете водителю, чтобы поблагодарить его за работу. Это другие деньги. Это не те деньги, которые вы даете его за поездку. Напишите мне, пожалуйста, часто ли вы оставляете водителю чаевые? Иногда я оставляю, но не всегда. Le mot suivant est le mot les bagages. Les bagages. Les bagages, c'est ce que vous appelez bagages. Les bagages. Les bagages означает bagages. Imaginons que vous êtes arrivé à Paris. Vous êtes à l'aéroport, vous avez deux grosses valises, vous ne voulez pas prendre le métro, car c'est très dur pour vous. Vous appelez alors un taxi. Et quand le taxi arrive, vous devez mettre vos valises dans la malle. La malle. La malle, c'est ce que vous appelez багажник. La malle. La malle означает багажник. Представим, вам прилетели в Париж. Вы в аэропорту, у вас два больших чемодана, вы не хотите поехать на метро, потому что это очень тяжело. Тогда вы вызываете такси. И когда такси приезжает к вам, вам нужно положить чемодан или багаж в багажник. Багажник – это что французы называют la malle. La malle. La malle означает багажник. Lorsque vous êtes dans un taxi et vous êtes presque arrivé à l'endroit souhaité, vous pouvez demander au chauffeur de taxi de vous déposer. Déposer. Le verbe déposer это что вы называете высадить. Vous pouvez demander au chauffeur de taxi. Déposez-moi ici, s'il vous plaît. Déposez-moi là-bas, s'il vous plaît. Déposez-moi devant ce magasin, s'il vous plaît. Là-bas, il y a de l'embouteillage. Je veux continuer à pied. Когда вы едете в такси, и вы почти приехали к месту, которое вам нужно, вы можете попросить таксисту, чтобы высадить вас. Глагол «высадить»
Это что французы называют «déposer». Глагол «высадить» означает «déposer». Вы можете сказать водителю такси «Déposez-moi ici, s'il vous plaît». Это означает «Высадите меня здесь, пожалуйста». Или «Déposez-moi là-bas, s'il vous plaît». Это означает «Высадите меня там, пожалуйста». Или «Déposez-moi devant ce magasin, s'il vous plaît». Là-bas, il y a un grand embouteillage. Je veux continuer à pied. Это означает «Высадите меня около этого магазина, пожалуйста. Там большая пробка. Я дойду пешком». Сегодняшнее видео закончено. Надеюсь, что вам нравится. Диалоги будут в следующем видео. Иначе видео будет очень длинным. До скорой встречи и пока-пока.